Тільки спілкуючись, ми починаємо пізнавати одне одного. Таким було гасло Вітебського фестиваля сімейної творчості «Талановиті разом, в якому декілька тижнів тому прийняла участь родина Зотович з села Барабой. Захід зібрав на одній сцені більше ста сімейних колективів та ансамблів з Білорусії і Росії. Багато хто з них вже були признаними майстрами, володарями багатьох національних та міжнародних нагород. І не дивлячись на таку конкуренцію, професійний рівень суперників, будучи єдиними представниками нашої країни на міжнародній сцені, барабойці виступили гідно, проявивши індивідуальний підхід у виборі власної програми. А тому гран-при третього фестивалю сімейної творчості приїхало в барабой. Із родиною переможницею ми зустрілися в одному із місцевих кафе, котре люб'язно запропонувало нам провести відеозйомку. Мы попали на, именно на то мероприятие, на которое я давно мечтал и попасть. И в то же время еще и есть такая мечта, и даже и планы, что ли, организовать подобного рода мероприятие у нас тут. Потому что все предпосылки и все возможности для этого, в общем-то, имеются. Имеется в виду фестиваль семейных коллективов. Мы показали три номера. Ну, один у нас так на его так окрестили, он за семейный микс там, значит, Злата на саксофоне играет, я на баяне, Леша с Олей выходит, танцует румбу, то есть там -то такое попури из латиноамериканских танцев, потом в процессе Златка уже оставляет саксофон, берет блок флейту, она играет, после этого меняются местами, значит, она уже танцует с Лешей, а Оля берет блок флейту и играем по самому мочу. Второй номер буквально недавно был создан. У нас значит, в Молдавии, в селе Кирсова, откуда я родом, проводился концерт памяти музыкантов, которых нет. Тоже, кстати говоря, очень хорошее такое мероприятие, которое в общем позволяет людям остаться в истории и в памяти тех людей, которых, которым они дарили добро дарили радость и, то есть, самые лучшие эмоции. И вот там на этом концерте, специально для этого концерта, был подготовлен номер, который называется «Вечер в ресторане». То есть, я выхожу, играю на баяне, ну, как обычно, такой ресторанный вечер. Злата, она выполняла функцию официантки. Леша с Олей, они, значит, клиенты, парочка влюбленная. Ну и, в общем, про, произошел такой ну очень официантке понравился кавалер так сказать ну и они между ними в частности между официанткой и дамой разгорелся такой как бы спор вот, который перешел э, в миролюбивый танец который навязал им Алексей ну вот в общем затея была такая то есть они нас сначала подцапались после этого Леша сказал так все хватит вот, музыка меняется Постоянно. И э, они уже это, дотанцевали, так сказать, уже мирно. Вот, э, ну и третий номер у нас э, был, э, тоже инсценированная песня, б, болгарская песня «Червен дядок которая э, Мы с ней еще ездили. С этой песней я э, занял первое место на конкурсе «Мистер Болгарин». С этой же песней мы, э, с этим же номером мы поехали э, в Болгарию на фестиваль. Златна Перла. И тоже, кстати говоря, хорошо, хорошо, выступили, да. Приехали, сам себя не похвалишь, весь день как ходишь, да? Ну так вот, и вот с этой, именно этот номер, он его избрали, там, кстати, это был фестиваль-конкурс. И жюри представленная достаточно весомыми в Беларуси деятелями культуры, искусства, то есть там такие серьезные, представительные жюри, скажем так, они избрали именно вот этот болгарский номер для заключительного галоконцерта. На галоконцерті виступали найкращі колективи учасники цього фестивалю, котрий проходив у два етапи. У склад професійного журі, як додає вже Світлана Володимирівна, увійшли композитори, хореографи, культурознавці, театрали та режисери. Безпосередньо про проведення цього заходу родина Зотович дізналась через мережу інтернет, а гроші на проживання, дорогу та пошиття костюмів шукала у прямому розумінні цього слова із протягнутою рукою. сложность в деньгах да самое то есть да получилось. самое самое основное почему потому что э, только на билеты только туда э, одесса витебск э, около 4000 гривен э, стоило. нам э, помог александр э, василий александрович гуляев то вот, есть э, откликнулся а потом э, хасан э, Корунович хасаев и Котик Андрей Васильевич. Вот. Это те люди, которые в меня не отфутболили, что называется, помогли. Почему? Я почему сказал отфутболили, потому что в моих обращениях, было обращение, я обращался в обл. администрацию, потому что говорили, что в общем губернатор, у него есть фонд, и он помогает, в но к нему очень тяжело пробиться, откровенно говоря. И то есть я сначала созвонился с его помощниками. В свою очередь эти помощники переадресовали меня помощникам третьего зама, который отвечает значит за культуру за такое дело. А зам, помощник третьего зама, в свою очередь переадресовал в управление культуры. Те дальше направили дальше в дом творчества. В свою очередь в Доме Творчества областном сослались на 65-ю статью, которая гласит о том, что такого рода мероприятия не финансируются ни из бюджета, ни откуда. То есть, вот, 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 вот. Круг замкнувся, одним словом. в розмові із переможцями дуже цікаво було почути не лише враження дорослих, а й думки самих дітей, котрі на сьогоднішній день є вже досить досвідченими юними артистами із своєю харизмою, власним стилем та індивідуальністю. А вже ж Олексій, Ольга та Злата вже дарували своє мистецтво в Болгарії, Молдові Білорусі. Багато хто міг отримати насолоду від дитячих виступів і під час сільських та селищних свят в районі. Что наибольше запам'яталось им, так что вразило до глубины души, запытались мы у детей. Ну не знаю, но мне понравилось, что когда я приехала в Беларуси, что я в Беларуси узнала много, ну нового. Вот я в четвертом классе и что мои одноклассники, например, Марк Шагал нам говорили про экскурсию и что мои одноклассники одноклассники, одноклассницы. Ну, не знают. А я уже знаю, ну, и вот мне это понравилось. И э, что, ну, мы ходили по разным там, ну, в городе там, местам красивым. И вот, и самое, ну, мне нравится рассказывать про это, ну, там, одно, если одноклассницы спросят, там, а где ты была, все такое, что я им расскажу. Мы когда первый раз вот приехали, и мы не знали сначала, куда заселиться, и там был отель «Двина», и мы жили на каком этаже? На шестом. И вот я стала возле, на балкон вышла, и красиво так, вид, уже, да. Эм, ну, такой да, мост, ну, мост большой, да, реку, да, да, да. река, э, очень красиво. Мне это понравилось. Когда мы гуляли там, фонтанов очень много, парки, везде все чисто, э, и птицы так классно, короче, красиво поют. И вот ты приехала, вот ты приехала домой после того, что ты увидела, приехала в Барабой. И что? Ну я. Я хотела вернуться, вернуться обратно в Витебск. Да. Так, Алёша, твои впечатления? Да, ну мне очень понравилось, очень понравилась Беларусь, вот. и сам фестиваль понравился, он проходит на ну, высоком уровне, то есть вот и ну вообще мне понравились такие выезды, как вот этот, вот побольше бы таких. И вот э, спрашивали, как, э, допустим, мы оцениваем свое выступление. Ну, я всегда с критикой смотрю на наше выступление, на свое выступление. И было очень неожиданно, когда нам дали гран-при. То есть я смотрел на наших конкурентов, можно так сказать, довольно-таки сильные очень. Э, вот, и номера, и подготовка у них очень сильная твои вот критические настроения, когда ты получал тарелку, получал грамоту за гран-при, они в данный момент присутствовали или все-таки где-то уже ушли? Нет, ну сначала, вот когда нам дали гран-при, конечно же, я видел только вот гран-при, и критики, уже и критики не, было. не было, да, разумеется. Ну, уже позже, когда я так уже остыл, то, ну, как бы анализировал свои ошибки и думал, ну, что в следующий раз этого не повторится. Но с каждым фестивалем, мне кажется, мы становимся все сильнее, все опытней. Вот. И я думаю, что это не последний фестиваль. Я тоже так думаю. Тем более, что если учесть, что у тебя сегодня день рождения, да, и если загадывать сегодня желание, то оно обязательно материализуется. Итак, да. в твой день рождения, в твое 16-летие, какое твое желание? Мое желание, чтобы мы оставались такой дружной семьей, как вот сейчас, и даже когда мы все вырастем, и мы не забывали про друг друга, держались вместе, вот, и, ну а все остальное будет. За стиль та національний колорит, за підбір костюмів до виступів та їхню сценічну презентацію в родині Зотович відповідає матуся творча та багатограмна натура. А коли вдається ще й, хоч трохи відзняти свою сім'ю на відео під час виступу або нагородження, це взагалі говорить Світлана Володимирівна є для неї щасливою миттю, тому що потім ці хвилини можна багато разів переживати вже разом всією сім'єю. thank you Понятно, что свое дитё, оно, конечно же, всегда и и лучше, и ближе. Но много там детей. Там были инструменталисты на, на разных инструментах музыкальных играли. Много скрипачей было, э, вокалисты. То есть и танцевальные коллективы. Естественно, каждый у каждого был свой подход э, в определенном костюме. То есть э, какой-то тематичный то есть, соответствовал их исполнению. Э, не знаю, тоже все. Продумано, все яркое, интересно, оригинальное. Вот. Ну, у нас просто немножко другое направление, поэтому наши костюмы отличались, естественно. То есть, я не знаю, цветовая гамма, вообще сама модель отличалась от, вот, от их нарядов вот, от их костюмов. Ну, можно. Я, в принципе, посмотрела там для себя, э, как любой вот, например, человек э, старается там что-то яркое, интересное, для себя что-то как-то отложить, свою копилочку отметить, вот, выявил для себя какие-то идеи, интересные варианты. Дети должны развиваться. Для того, чтобы они развивались, э, надо им показывать это, как на примере других, которые, вот, скажем так, вот видишь, вот, например, вот эти дети работают над собой, соответственно, они ездят, они видят какие-то результаты. И только тогда уже появится какое-то там стремление у всех остальных. Вот. Поэтому надо организовывать и проводить такие мероприятия. География нашей планеты она очень большая. И я думаю, имеет смысл нашему семейному коллективу ездить по странам и показывать, что все-таки у нас в Украине тут с культурой все в порядке. Невзираю ні, взирає на какі там все-таки культура продовжує жити і розвиватися. Вже дуже скоро в родинному ансамблі Зотович на сцені з'явиться новий його учасник маленька Евеліна, котра вдома виступає, але велику глядацьку аудиторію сприймає ще трохи боязко. Вона планує, що буде грати на скрипці, і дай Бог, аби всі мрії цих талановитих людей здійснилися. Наша земля багата на неординарних, наділених творчим потенціалом людей, де джерелом натхнення є любов до рідного краю, родинні цінності та національний дух. А тому ми шукатимемо і надалі таких щасливчиків долі, котрі зможуть подарувати свої таланти людям.